Ты жива еще, моя старушка, живи я, привет тебе, привет. Пусть струится над твоей спушкой тот печальный несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, запустил шикарно, что ты часто ходишь на дорогу с таламонным ветром шушует. И теперь в вечернем синем мраке часто видится одно и то же, будто кто-то мне в кабацкой драке сатанул по сердцу финским ночью. Ничего, дорогой, успокойся. Это только тягостная бред. Не такой уж горький я пропойца, чтоб себе не видеть, умереть. Я по-прежнему такой же нежный и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее от тоски мятежно воротиться в низенький наш дом. Я вернусь, когда раскинет ветви по весенним наш первый сад. Только ты меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что мечталось, не ворнуй того, что не сбылось. Слишком дальнюю утрату и старость испытать мне в жизни любовь. И молиться не учи, не надо, к старому возврата больше нет. Ты одна мне, помощь и брат, ты одна мне, несказанный свет. Так забудь я про свою любовь, не грусти так щека по мне. Не ходи так часто на дорогу в старомодном ветхом шушуне. Спасибо.